Петрыму, следят, просто нет возможности людей. Система сделала так, что люди обнищали и люди хотят приехать, но у них нет, нет возможностей. Но богато людей следят за тобой, много людей благодарны тебе. Ты для них честь и совесть этой страны. И они признают тебя как патриота и как лидера, и как воина. Поэтому твой путь видят, твой путь замечен и вызывает дуже богату повадку. Ну, чтобы ты с этим жил и ты это знал. Да. И дуже богатых, богато военных, які тоже військовый, поруч рядом с тобой. Ну, просто у ребят, у хлопцев сейчас другая праця, они на нуле. Они бы были бы здесь у в зале суда. Ну, ты разумеешь, да. Да? у них более важка праця сейчас, и они на нуле. Но они все передают тебе привет и все рядом с тобой и ждут, когда ты выйдешь и опять начнешь воевать так, как ты воевал. Твоя война намного дороже и важнее, чем там на нуле. Потому что если нет порядка внутри государства, то это государство победить не может своего внешнего врага. Мы же с тобой это разумеем. Это да. уже гарно. Да.